Здорово, бродяги, с вами Базяк. Второе видео за сегодня, ёб твою дивизию! Да, я знаю то, что я сейчас сделал писклявый голос, сорян. А еще я могу делать голос как смешариков. Ёжик, иди сюда, я тебя трахну! Простите. Короче, угадай песню по мелодии гитары за 10 секунд. И это у нас от Смайлбума. Заранее лайк поставлю. И во-вторых, у нас давно не было угадать песню по гитаре. Ну, короче, по мелодии гитары. Да. Короче, с вас лайк, с вас подписка, с вас комментарий за то, что я наконец-таки реабилитировался. Надеюсь, я больше не буду так тупить, потому что я дал себе немножко отдохнуть. 3 дня, 4, 5, наверное. Погнали. Ну давай. Бродяга, удачи, спасибо. Чё там, на стриме всегда тебя смотрю? Кто? Ну ладно, хер с этим, ладно. Ну ладно. А мне повезет, с тобой мне повезет. Ты пчела, я пчеловод. А мы любим мед. Я пчеловод. А мы любим мед. А мне повезет, с тобой мне. Сыграть сумел медлячок, чтобы ты заплакала. Правда. Ты сейчас гонишь? Подожди. Мило меня, сука, твоя правда. Мы бежим с тобой, как будто от гепарда. Не знаю, я подумал медлячок, чтобы ты заплакала. Типа здесь тоже это подходит, послушайте. Медлячок, чтобы ты заплакал. Я на гитаре как сумел, сыграть сумел. Не, не подходит, ладно, хорошо. Правда, покорила меня, сука, твоя правда. Мы бежим с тобой, как будто. Ты дал мне в русскую рулетку. 5 заряженных, 1 холостой. Сердце, редко, сердце, сердце. Легко. Стоп, а мне кто-нибудь здесь пожелал удачи? Ждем Боди его обзор, я в него верю. Спасибо большое, братаны, спасибо, я полайкаю, полайкаю, спасибо. Бодяги, бродяги, спасибо вам. Родион, ты... Иди в попу. Шучу. Евроскую. Я знаю эту песню. Что-то знакомое под конец только. Да, я так и думал. Похоже очень. Важнее, я понял. Важнее, важнее, да-да-да-да, огней, огней, огней. А я все думаю о ней, о ней, о ней. Нет никого мне важней. Оно. Все думаю о ней, о ней, о ней. Нет никого мне важней, о ней. Ну все, вот оно. Ребята. Синий. Цвет настроения. Песню синий, она так чувствует себя богиней. Это какая? Цвет настроения черный или синий? Цвет настроения черный. Цвет настроения... А, синий, сорян. Ну какая разница, я угадал. Синий, внутри мартини, а в руках бикини. Стоп, а он замазал паспорт, а то это бред уже, если он показал. Синий. Ты чё гонишь, чувак? Он реально показал свой... А, там замазали. Фу, я уже думаю и правда. Мартини, а в руках бикини. Нашу любовь только в дэнс. На. Под грустный дэнс. Под грустный дэнс я отпускаю. Нашу любовь только здесь. Круто, мне нравится, мне нравится.
Че за... Лизер. Лизер. Наш корабль идет ко дну. Помоги мне, я утону. Да. Я понял. Еще раз. Алкоголичка. Галичка. Артур Пирожков, алкоголичка. Несмотря на милое личко, алкоголичка, алкоголичка. Я понял. Сансара. Когда меня не станет, я буду петь голосами. Я понял. Я тебя искать не буду. Ну как это называется? Давай мы с тобой сыграем в прятки. Я тебя искать не буду. Давай мы с тобой сыграем в прятки. Я тебя искать не буду. Все угадываю пока, кроме Зиверта. Зиверт один проиграл, да. По 16 устали целоваться, ты взяла мою футболку. В этом нету толку, это я дурак, ошибался. С чем я так влюблялся? Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 устали целоваться. Так, подождите, не сосредоточился. Я понял еще секунды три назад, но я думал, что это не оно. Макс Корж, «Шантаж». Дымится на столе шантаж, бьют на столе шантаж. Так, ну мы с вами пока угадываем. Ну, мне кажется, это пьяный дождь. Тоже Макс Корж. Пьяный дождь. Пьяный дождь. Холостяк. Хала, холостяк. Парень молодой. Хала, холостяк. Завидный. Хала, холостяк. Я угадал. Я подумал сначала, но потом говорю, не, холостяк. Да, отвечаю, сейчас угадаю, ждите. Да не, подожди, погодь. Подожди. Да я, не, ну слушайте, вы можете перемотать, типа, не угадывать вместе со мной. А если вы уже угадали, то напишите поскорей. Давай, я вот закрою глаза, сейчас угадаю или нет. Ты не просила... Твою мать. Меня, я больше не напишу, я заблокирован. Из башки вылетело. Но я знал, ну мотив похожий, я же знаю эту песню. Чё за бред? Да-да-да-да-да-да. Чё? Не знаю! Под конец начал сливаться, уже три не угадал. На-на-на-на, а не я, та-та. Чё-то я знаю эту песню. Сейчас.
Все это да-да-доша, да. Ну, бля, аха-муха, я думаю, это медлячок, чтобы ты заплакал, нет? Нет. Хаю никотин. Не вспоминай, забудь и не вспоминай. Откуда этот мотив? Забудь и не вспоминай. Вот, вот, забудь и не вспоминай. Я угадал. Ты забудь и не вспоминай. Я знаю, угадал. Я знаю эту песню. Отвечаю. Да-да-да-да-да-да. Чё-то там на пати. Чё-то... На-на-на-на-на-на. Вечно улетай. Самолёты, Лёша Свик. Сам самолёт. Самолёты. Сам самолёт. Вечно улетай. Погромче сделаю. Вообще не знаю. Не надо пани... А я бы не угадал. Ники, ведь мы не в Титанике. Подойди ко мне. Так красив, я перестаю. Подумал бы я побольше, я просто не хочу уже медлить видео вам. По новой его так перематывать не буду. Я бы угадал. Звуки на минимум, чтобы не... Мне понравилось, круто, я не зря лайк поставил. Ну, блин, понятное дело. Мне вот зашло, честно, мне зашло. Ребята, вот скажите, сколько вы угадали? Напишите в комментах, напишите. Если я вас прошу, напишите, то напишите, а не пишите то, что Богдан, ты крутой! Я нихера не крутой, я самый конченый человек в мире. Спасибо. Вот, поэтому я попрошу от вас только лайк, я попрошу от вас только комментарий, поставить лайк, колокольчик, и больше я от вас ничего не прошу. Я зажрался, да? А на самом деле нет, это самое легкое, что я вас могу попросить. Поэтому до новых видео, мои умикосы, как у вас. Да.